Всем привет! Welcome back to my channel. My name is Anastasia and today we're having another lesson on verbs and their prefixes. In today's lesson we're going to talk about the verb держать. Держать means to keep or to hold, but prefixes can change its meaning. First, let's conjugate this verb. Я держу. Я держу. Ты держишь. Ты держишь. Он, она, оно держит. Мы держим. Вы держите. Они держат. Держат. Alright? Держать, to keep, to hold. Now let's move to prefixes. And the first one is за. За. Задержать or imperfective задерживать. Задержать. Задерживать. They mean to arrest someone, okay? To arrest a criminal, for example, or not a criminal, to arrest. Задержать. У тебя нет никаких оснований их задерживать. У тебя нет никаких оснований их задерживать. You have absolutely no grounds to arrest them. У тебя нет никаких оснований их задерживать. To arrest them. Another meaning of задержать, задерживать is to delay. For example, мой рейс задержали. Мой рейс задержали. My flight was delayed. Мой рейс задержали. Задержать, to delay. Okay? Я не хочу тебя задерживать. I don't want to keep you. Like, I don't want to delay you. Я не хочу тебя задерживать. Извини, я не хотел тебя задерживать. Sorry, I didn't want to keep you. Задержать, to keep, to delay. Okay, to the next prefix. Передержать, передерживать. Передержать, передерживать. It means to expose or to keep something somewhere for too long. So, пере has this meaning of too much or too long. For example, шеф передержал мясо в духовке. Шеф передержал мясо в духовке. The chef overcooked the meat in the oven. So, he put the meat in the oven and he kept it for too long. Передержал. Okay? Она передержала маску на лице. Она передержала маску на лице. She kept a facial mask for too long on her face. Передержала маску на лице. Next prefix под. Под. Под means under. Под столом, for example. But as a prefix, под, поддержать, поддерживать. You hear it? Поддержать, поддерживать. It means to support. Поддерживать, it's a great verb, you need to know it. Поддерживать, to support. Он всегда меня поддерживает. Он всегда меня поддерживает. He always supports me. Поддерживать, to support. And the noun is поддержка, поддержка, support. Мне нужна ваша поддержка. I need your support. Поддержка. Next prefix. При. При. Держать. Придерживать. Придержать. Придерживать also means to hold or to keep, but a little bit. Okay? It's very important in Russian. For example, look at me. This means держать, so I hold the unicorn. Я держу единорога. Держать. But if it was a baby and he was walking, and I'm just assisting him to walk, then I'm придерживаю, just a little bit, okay? Holding him a little bit so it won't fall. Okay? This is придерживать and this is держать. Hope it's clear. And we have a nice expression, придержи коней, hold your horses, like in English. Hold your horses, придержи коней. Next prefix, содержать, содержать. Содержать means to contain, you will hear it a lot. Содержать. For example,
Этот документ содержит важную информацию. Этот документ содержит важную информацию. This document contains important information. Another meaning of содержать is to support financially. To support financially. Содержать. For example, например, родители обязаны содержать детей. Parents have the obligation to support their kids. Родители обязаны содержать детей. Содержать to support financially. Дальше, next one. Удержать, удерживать. У prefix. It means to keep from something. For example, она пытается удержать брата от ошибок. She tries to keep her brother from making mistakes. Удержать брата от ошибок. Another example. Сложно удержаться от смеха. Сложно удержаться от смеха. It's hard not to laugh. Okay, so this is the meaning of удержать or удержаться. Reflexive suffix ся again. Сложно удержаться от смеха. It's hard for me to keep from laughing. Okay? And the last one. Воздержаться. Воз. Воздерживаться. Воздержаться. Воздерживаться means to refrain from, to stay away from. For example, тебе следует воздержаться от принятия решений. Тебе стоит воздержаться от принятия решений. You should refrain from taking decisions. Let's review everything we've learned today. Держать, to keep or to hold, like this. This is держать, okay? Next, задержать, задерживать, to arrest or to delay. Дальше, next, передержать, передерживать, to keep something somewhere for too long. Next one, поддержать, поддержать, поддерживать. Great verb, you should learn it. It means to support. Поддержать, поддерживать, and the noun is поддержка, поддержка, support. Придержать, придерживать. Придержи коней, hold your horses. Придерживать, to hold a little bit, like to help the baby to walk. Придержать ребенка, okay? Содержать, to contain. Содержать or содержаться, to be contained. Содержать, содержаться. And the second meaning is to support financially. Содержать ребенка, to support a child. Next one. Удержать, удерживать, to keep from. And the last one is воздержаться, воздерживаться, always with ся suffix, means to refrain from. Воздержаться от ответа, воздержаться от принятия решений. I hope it was useful. Don't forget to press like and to subscribe to my channel if you're new here. And I'll see you in the next lessons. Пока-пока!